ваш вирус? Я, собственно, водки не пью. Пока что серьезно, ты тут пьете есть. Абсолютно не понимаю. Поверьте, я тоже не пью на одну рюмку. Душевно вам признателен. Давно-давно я водки не пил. Освежает водка, не правда ли? Да, очень. Как это вы ловко ее прокидываете, Виктор? Достигает упражнение. Проснулся утром, дружу. На завтрак съел пирожок и кофе за щеку влю. Сияет морда лица, хотя и не боится, но как бы не инвалид. И топает на траву, который вот-вот умру с его дипломом в ТУ. Ну а причина всего, мозгов-то нету в него, исчезли очень давно. Ухлишка и табачок, какой он классный сорчок, достиг нехилых высот. А полный случай, дружок, ведь здесь похоже на срок, вода его ты усёк. Достигается упражнение. Я, собственно, водки не пью. Достигается упражнение. Я, собственно, водки не пью. Достигается упражнение. Петруха? Я не пью. Правильно. Я вот тоже сейчас это допью и спрошу. Пей. Я, собственно, водки не пью. А как же вы серьезно не водки будете есть? Абсолютно не понимаю. Поверьте, я тоже не пью на одну рюмку. Душевно вам признателен. Давно-давно я водки не пью. Освежает водка, не правда ли? Да, очень. Как это вы ловко ее прокидываете, Виктор Викторович. Достигается упражнение. Проснулся утром, дружу. На завтрак съел пирожок и кофе за щеку влю. Сияет морда лица, хотя и не боится, но как бы не инвалид. И топает на траву, который вот-вот умру с его дипломом в ТУ. Ну а причина всего, мозгов-то нету в него, исчезли очень давно. Ухлишка и табачок, какой он классный сорчок, достиг нехилых высот. А полный случай, дружок, ведь здесь похоже на срок, вода его ты усёк. Слушай, дружок, ведь здесь похоже на срок, мотай его, ты усёк.